Вот ночное озеро. Я стою на берегу, и здесь очень громко поет какой-то сверчок. Чуть-чуть крякают утки и лают собаки. Вот такая вот симфония берега. Самый громкий — это сверчок. Он прям такой громкий, не знаю, какой он породы. Но очень сильно породистый. Утки крякают. Сверчок и машины. Машины позади меня. Вот оно такое, наше ночное озеро. Кто ж такой громкий там свиристит?